Ще раз доброго ранку, шановні телеглядачі. Я повернулася до студії і не сама сьогодні. У нас гостя, з якою будемо говорити про позитивну психологію, а також про весняну депресію. Точніше, наслідки її подолання. Не буду тягти гуму. Вітайте у студію Олена Макарова, психолог, коуч та бізнес-тренер. Доброго раночку. Доброго ранку. А Перше питання до вас знаєш, ви займаєтеся позитивною психологією? Я знаю, що таке позитивне, я знаю, що таке психологія. А от як разом трішки поясніть, будь ласка. Да, действительно, есть такое направление в психотерапии и называется оно позитивная психотерапия. Но здесь особый момент. Это слово не нужно путать с позитивной, положительной, радостной. Только а... есть разница. Да, есть разница, потому что основа слова ⁇ это позитум. А позитум mm -hmm. переводится как имеющий место реальный, данный, фактический. То есть это краткосрочная психотерапия, которая работает в реальных сегодняшних условиях на то, чтобы помочь человеку в дальнейшем быть успешным и счастливым. Угу. А, вот такая эта. То это какая-то такая палочка, выручалочка, которая поможет вам стать веселейшим, счастливейшим, позитивнейшим вот сегодня и зараз. Ну веселее и, ну как вы говорите, это от запроса. Она помогает решать реальные проблемы клиента, с которыми она с которыми обращаются клиенты для того, Для того, щоб зробити його более успішним, более продуктивним, і щоб ощущав себе комфортно в етажи. А зрозуміло, якщо встигнемо, то ще повернемося обов'язково. Не я знаю, що зараз така є дійсно у людей проблема, можливо, якраз от з тих нагальних, а трішечки. А весною, да, не дивлячись на те, що прилітають пташки, починається там пора цвітіння. От настрій якось навпаки, так, він трошки знижується. Ну це я можу сказати навіть з власного досвіду. Uh -huh. І знову ж таки, знаю з інтернету, благо у нас цивілізація, можна що завгодно почитати. Yeah. Називається це весняною депресією. Uh -huh. Чи наскільки е, це правда, чи дійсно це є так? Ну і трішки про це. Uh -huh. Вы знаете, то, что действительно мы называем порой весенней депрессией, то это депрессией в классическом смысле слова не является. Угу. И действительно есть такое понятие, да, давайте с симптомом начнем, что действительно на улице поют птицы, световой день увеличивается, уже выходит первое солнышко и радует людей, но настроение как-то не совсем радуется, да. И многие люди в этот период весенний наблюдают такие Симптомы, как вялость, усталость, неумение сосредоточить свое внимание на чем-то. Кто-то становится сентиментальными, и появляются даже слезы без на то причин. И мысли совсем нерадостные одолевают людей. Да, если имеет место набор вот таких симптомов, то мы можем говорить о таком понятии, как сезонное аффективное расстройство, его называют на самом деле. да. это очень-очень звучит, люди переработали и сделали просто весняная депрессия или хандра. Или хандра, да, называется на самом деле. Но если мы будем говорить о депрессии, то депрессия это серьезное психическое заболевание, которое может диагностировать психиатр, и оно связано с биохимическими процессами Мозге человека, и оно действительно лечится специалистами, нужно обращаться непосредственно к врачам. Да? Но, я думаю, мы все то, да. что вы назвали, эти <laughs> да. а, моменты, эти симптомы, как раз вот про что хочется поговорить. Да, хотелось бы поговорить именно об этих симптомах, потому что впервые этот феномен был описан в 1984 году психиатром Розенталем, и этот синдром несет даже для, для классификатора, для того, чтобы его отличить от действительно депрессии. И связан этот синдром с погодно-климатическими условиями. И, как ни странно, начинается он осенью, в октябре месяца и длится вот как раз до весны, где-то до марта месяца. Это была Осенью депрессия Да. Есть осенняя хандра, и вот как раз это начало вот этих процессов. И выявляется всю зиму, мы вот так уже зимо его на потрошку копается копится. Но мы дети природы, и мы напрямую зависим от тех процессов, которые происходят в природе. Осенью происходит уменьшение светового дня, уменьшение кислорода становится меньше и поэтому человек ходит вот такое грустное состояние и весенняя депрессия вот как мы ее называем да mm -hmm. будем так называть все потому что наследок, так? это как следствие как выход организма уже из вот этого зимнего состояния зимней спячки а все что у нас происходит новое все изменения они дают сопротивление организма в том числе поэтому мы имеем на лицо вот такие симптомы кстати я хочу сказать что где-то 17 процентов населения нашей планеты подвержены подобному под Подобным симптомам. И те люди, которые живут вдали от экватора, где солнце ну, значительно меньше как раз в возрасте от 18 до 45 лет в основном, угу. и вот имеют часть из тех симптомов, которые мы описали. Отследовательно а можно говорить о том, что вот это вот сезонное эффективное расстройство, или же весенняя хандра, или же весенняя депрессия, имеют место. Чуєте, ви не самі такі нас да. багато виявляється, таких людей. А це, е, ну я так взагалі зрозуміла, це нормальний стан виходить. Це не хвороба, це непогано. Да, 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 да. А ну якось можна полегшити оцей стан. Хоть авины нормальные, но все-таки. Да, ну, во-первых, мы сказали о том, что это не обязательно. То есть часть людей есть, которые вообще не заметят. Но опять-таки, это для тех, кто заметил у себя эти симптомы. Есть советы, которые помогут безболезненно выйти из этого состояния, не обращаясь к врачам, а самому себе помочь. Я думаю, тут следует нагадать людям, что не треба себе и надумывать. Если да. у вас ее немают, то не да. треба показать, о, 17% страдают, значит нет, нет. я нет. маю. Обязково. Все-таки ты, кто не страждает, больше, правильно? Да, их значительно больше. Поэтому действительно все в наших руках. И даже те, кто попадает в эти 17%, у них есть в руках все механизмы и все рычаги, скажем, для того, чтобы справиться с этим симптомом. Не будем его называть депрессией и болезнью корыстные порады, конкретные mm -hmm. такие, возможно, есть какие-то подсказки. Mm -hmm. Хорошо. Вы знаете, так как вы сказали, что я работаю в методе позитивной психотерапии, то и подсказки мои тоже будут связаны вот с этим. Mm -hmm. да? e, позитив, а, ДИА, так? Да, ну да, вот я вам рассказала, что такое позитивная психотерапия, а позитив ДИА, да, мы можем действительно найти такие позитивные подсказки, которые помогут справиться с этим. Я принесла сегодня модель, mm -hmm. автор методики позитивной психотерапии это настрад Пазашкиан, он изобрел свой кристалл это модель баланса давайте покажем, а да он а, а, говорит о том что а, у нас должно быть все сбалансировано у человека тело это его ощущение физическое состояние это деятельность учеба то чем он занимается в жизни контакты общение и смыслы фантазия творчества вот угу. для того чтобы понять нужны вам эти советы или нет вот можно сразу использовать эту модель угу. вот давайте мы с вами проведем ален такой эксперимент я давайте, думаю я что готова. наши зрители тоже могут это сделать а могли бы вы взять свою энергию за 100 процентов и распределить ее между этими сферами сколько вы тратите на уход за собой чтобы содержать свое тело в порядке сколько на деятельность mm -hmm. контакты а, треба а вы мне скажите просто проценты а, и то же самое могут так? сделать да наши зрители тоже да а, ну давай-то так возьму модес 40% в тело так то есть вы собой Да, дуже активно, активно, активно. да. Видно по вам, активно. да. Десь, десь хай буде а, 15% діяльність. Угу. а Це у нас всього вже 55, угу. правильно? Да. А, так, значить, 30% контакту та спілкування. Угу. ну и то, что оставляется, а это у нас 15, 15, так? да, да, где-то угу. фантазии и творчества. Угу. То есть смотрите, здесь ну, мы можем первых, сделать того, да, простую такую схему. Мы смотрим, что у вас тела много и общения много, да, зато у нас совсем по чуть-чуть вот так вот у нас получается деятельности и смысла и фантазии. То есть у меня вот этот кристалл, он не сбалансованный, да? Так? Вот если говорить о модели баланса, то вам тоже стоит кристалл чуть-чуть подбалансировать, потому угу. что человек находится в гармонии. Счастье, да, да, да. Тогда, когда у него сбалансировано. Если мы вот так вот дорисуем лодочку, то это получается, что у каждого человека есть парусник, которым э, управляет его лодка. И для того, чтобы она шла на правильных парусах в нужном направлении, необходимо подтянуть. Поэтому часть энергии можно перенаправить в деятельность, найти там что-то, что действительно вас будет вдохновлять, э, придать значение больше смыслам, заняться творчеством, возможно, хобби. И чуть-чуть уменьшить общение угу. и, ä, которое, возможно, вас оттягивает от... забираю тот час, я могла да, вы, который, который вы тратите. Да? Поэтому вот исходя из этого и советы, которые я хотела бы сегодня ä, поделиться с эти, советами с нашими телезрителями, как раз и будут касаться того, чтобы сбалансировать каждую из этих сфер. Ну и начнем, наверное, с тела, угу. да, потому что тело первое реагирует на весеннюю хандру, на вот эти симптомы, которые мы описали. И здесь самое главное, тело это ощущение тоже признать. Признать, что этот факт имеет место в моей жизни, то есть понять, какие чувства и осознать и проговорить эти чувства. Более того, вы знаете, какие четыре базовых чувства, на которых опирается наша психика, их всего четыре. Это радость, uh -huh. это страх, это злость и грусть. Uh -huh. А остальные это смеси, четыре да, базовых э, чувства выделяет. Так вот, э, вот, вопрос к вам, как вы думаете, Алена, э, где мы теряем энергию, где накапливаем каких ну, чувств? Вот страхи. Втрачаемо. Так, а в злости? Втрачаемо. А в радости? Э, набываемо. Вы знаете, э, в радости мы тоже, э, мы энергию направляем, и вы заметили, когда мы сильно порадуемся, мы тоже немножко истощены. Угу. Вот такой секрет, в радости мы тоже теряем энергию. То, кто набываемо, мы ее... Мы ее приобретаем только в грусти. Поэтому грусть это очень хорошее чувство, только вот здесь особенность: грустить нужно правильно. Uh -huh. То есть каждый человек должен найти территорию для своей грусти. Это место, где он может расслабиться, где он может подумать, где он может почитать книги, заняться своим любимым делом. Поэтому, когда ребенок приходит со школы, а мама говорит: "Ты что такой грустный? Ну-ка давай радостный быть". Не стоит всегда этого делать. То есть элементы, моменты грусти должны быть у каждого человека, uh -huh. потому что как мы с вами поняли, Но, может, это нормальный стан, Да, это нормально. А цепозит... Он нужный, <связывающие> потому что без грусти мы не восстанавливаемся. Только опять-таки грустью можно руководить. Она должна быть светлая, спокойная, та, которая действительно нас восстанавливает и придает нам силы. Поэтому угу. первый шаг признать, что грусть имеет место в жизни, то, что это нормально, и э, дружить с ней, а не сопротивляться, вот ссориться что? и воевать. Она даже с пытание пытания за это не бывает ветчина, просто хочется плакать и ну ты даже сам как так дорослый там, разумно людина з высшего и думаешь, ну чего я вот сяду и буду тут рыдать? Наче бы причины какой-то такой конкретной не мая. А вот я так разумела после спілкування с вами, что, ребенок нужно, после отпустить себя, если Якщо поплакать. поплачьте. Тихо, спокойненько, поплачьте. Можно даже пожалеть себя. Но ну, главное выйти правильно из этой грусти. Угу. А, и вот тоже несколько советов. Опять-таки, как мы говорим сейчас о сфере тела, то телом надо тоже заниматься. Я вас поздравляю, вы много внимания уделяете телу, потому что тело – это здоровье от здоровья mm -hmm. начинается все остальное. Поэтому советы для тех, кто э, хочет справиться с весенней хандрой, это побольше высыпаться нужно. Mm -hmm. 7-8 часов для сна ⁇ это как раз то состояние, которое позволяет организму э, восстановиться. Но тут особенность, как надо просыпаться. И здесь есть тоже прием. Вот когда вы просыпаетесь утром, какие мысли вам первые приходят в голову? Швиденько треба збиратися, щоб не запізнитися, тому що як ви розумієте, шановні телевіз ми досить рано прокидаємося? Ну я насправді, коли прокидаюся, відразу думаю про те, що мені треба зробити. У мене в голові вже купа мис е цих думок про те, що мені там треба зібрати з собою те, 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 бо я там після роботи хочу забігти туди, туди, туди. Треба нічого не забути. Тут же ж відразу думаю, що я буду одягати. Тут же ж думаю, що треба ще сніданок приготувати. Ну е мені здається, що я думаю про все відразу, коли про. Ну, смотрите, организм еще сонный, мы не вообще успели проснуться, а у нас куча дел в голове. И порой, зная современный образ жизни, не всегда они хорошие. Поэтому этот прием называется утренний апгрейд, который я вам хочу предложить. Mm -hmm. Это встать утром. Когда вы еще находитесь в постели или сказать: Доброе утро! Сегодня день у меня будет замечательный. Сегодня все сложится так, как я хочу. А потом уже начинай думать о тех, которые… я не которых... думаю, человек и такой, щек? Да. У меня все получится, я классно. На самом деле меня ждёт удача. Мозги получают вот такую установку. Центр говорить, проговорювати, що можна? Про можна, можна про себе, можна про себе, да. То, это, як, да як это для себя, любимая. Бо да? мені знаєте, знаєте, внук... коли прокидаєшся, такий ще голос, він ще спить, і тобі навіть страшно буде, якщо я почую в кінці. <сум> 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 я найкраще в мене все вийде сьогодні. Ну, повертіть і, може, тоже в это поверите, і буде вас підтримувати, коли ви говорите о хорошем, а не тот список дел, который вам предстоит сделать. А следующее, что в сфере тела, это питание. Естественно, это авитаминоз, о котором сказали ранее да, ваши коллеги. Витаминов не хватает, потому что питание ограничено фруктами, овощами, которыми разнообразен летний период. Поэтому здесь тоже нужно перейти на легкое питание и, возможно, поддержать себя витаминами. Mm -hmm. Обычный ревит тоже подойдет, если нет средств на дорогие витамины. То есть это помощь организму, справиться с витамином да? Там Рыбничий жир, да. Жив, да. Тр... да. Тр... да. Трішки, так да, ты все-таки еще да. да, это физические нагрузки, хотя бы легкая зарядка, потому что тело за зиму закостеневает, да. И здесь нужна ему помощь. Естественно, прогулки. Совет нашим телезрителям это больше гулять, как раз когда солнце появляется, быть больше на свежем воздухе. Если вы привыкли ехать ездить на маршрутке, то лучше пройтись пару остановок для того, чтобы и двигательную систему привести в норму, и естественно э, свое физическое здоровье ну, подтянуть. Для Полтавы, я думаю, это да. не складно. Место невеликое, и майже куда завгодно можно достаться за 15 хвилин маршрутку, да. а вот за 45 хвилин, даже таким дуже повильным кроком, да, можно деться да, пешком. Да, да. А, Заразумела, это что касается нашего да. тела. И еще один момент, который тоже поддерживает тело, это добавьте ярких красок в свою одежду, просто в жизнь пустите их. Человек, у которого депрессии он носит вовсе не яркие цвета, что поэтому шарфик, яркая кофточка. Посмотрите в своем гардеробе тоже поможет поддержать наше тело и наше настроение в том ресурсе, который необходим. Угу, да. То да. ведь от то, что мы на себе носим, вот так уж вплывает да? На те, що да. То, что там происходит в голове. Да. Зрозуміло. Uh, uh, что да, далее. Следующая сфера, да, мы с вами говорили о том, что деятельность, как деятельности нормализовать и помочь себе справиться uh, с депрессией. Это понять ценность времени. И здесь необходимо сделать ревизию своих планов. Потому что плохое настроение порой, это еще те задачи, которые мы не выполнили за долгое время. Это накопившиеся дела, которые мы собирались сделать и не сделали. Uh -huh. Вот представьте, да, у нас есть дела. Вот я беру с собой один стул, это одно дело, и ношу его с собой. Второе дело, третье. И так я уже... Не знаю, в какую руку мне взять стул, и они мне мешают. Часть из них уже стала неактуальна, но мы продолжаем их носить. Угу. Поэтому отбросьте все, что уже стало неактуально, все, что уже не приносит, не даст тех результатов, которые вам нужны для жизни, и сосредоточьте свои ресурсы на том, что важно. Uh -huh. Сделайте какой-то из дел, которые давно хотели сделать и не сделали, и вы посмотрите, как настроение улучшится и изменится, потому что это вот действительно придает мотивации и ресурсы нам. Uh -huh. Uh -huh. Вот, разумею, а что на такие наиващие справы треба взагалее робити спочатку, но, мабуть, это будет у нас колись да. тема иншого эфира, коли да. мы обоих слов да. поговоримо да. про те, с чего треба починати. Да. А здесь э, еще очень важно, что э, вместо того, э, делайте, это следующий совет, вместо того, чтобы говорите, 80% разговоров человека о мыслей, они как раз сосредоточены на том, что не касается действий, мы обсуждаем все, что от нас не зависит, поэтому больше говорите о том, что приводит вас к результатам, а и меньше, в том числе, в том числе, да. А следующее, а здесь а, есть такое понятие, вот представьте мы с вами плывем на лодке, и у нас одновременно 8 пробоин открылось, что вы будете делать? Ой, ой, я не знаю, могут стрибать и там плести. Нет, стрибать и перегортать, залазить на ней, как в Титанику, угу. так можно выжить, и тебя врятуют. Да, видите, какой способ вы изобрели. Обычно люди говорят о том, что надо затыкать пробоины, да, угу. но самое страшное, когда мы начинаем затыкать пробоины, никто не у руля. Здесь следующий совет, надо быть рулевым своей жизни, в своей жизни нужно управлять жизнью для а того, чтобы мне нужно мабуть, додати, там, где творчество, креатив, больше процентов, все таки выгодно да, новый способ. Да. И следующий э, такой э, в деятельности совет это касается мы обычно планируем большие дела, потом оставляем время для развлечений. То есть мы делаем то, что нам не нравится и тяжело, а потом только до развлечений уже не доходит времени. Ну не сын, Поэтому часу, да, так. я предлагаю антипланировщик. Возьмите свою рабочую неделю и поставьте сразу развлечения и хорошие дела. Запланируйте поход в кино, на выставку. Встречу с друзьями, Чтобы а потом надо... только спланируйте рабочий день. Да. Mm -hmm. И даже не нужно, возможно, откладывать на выходные, да, да, может, и в будни, да, так этот час да. для развлечений. И тогда, когда у вас впереди будут светлые, яркие мероприятия, уже и трудовая неделя будет не такой сложной, и уже даже радость наступления хороших выходных ускорит протекание недели, в том числе. Так, так, такое да. позитивное настроение, оно действительно да. Да. есть в этом что-то. А наступное у нас часу совсем, да. трошки 5 минут буквально залишается, у нас еще залишилось контакты, так. да, и смысл. Вот в контактах, смотрите, мы говорим о контактах, и здесь вот с какое первое слово, которое ассоциируется вот у нас с депрессией, наверное, лень, да? Так. А и вот это слово, оно тоже расшифровывается. Давайте попробуем вот эти три буквы расшифровать. Как вы думаете, в слове лень л что это может быть? Подскажу. Лежать, да. Вот лежать е. Есть, есть, да, лежать есть и н, ныть. ныть, точно, точно, Алена. Поэтому, когда мы говорим вот о весенней депрессии, то это у нас как раз такое состояние. Нам хочется впасть в спячку, нам хочется есть что-нибудь, чтобы не особо соло и готовиться, солоденького. да. И при этом мы ноем. Поэтому следующее правило, друзья, ни в коем случае не ныть. То есть ваше э, внимание нужно переключить с нытья на какие-то продуктивные вещи. Угу. А, и э, я советую также нашим телезрителям, и замечательная такая методика и книга Бойна «Прекрати ныть, и жизнь твоя изменится». Угу. Он заметил, что большинство времени люди тратят на то, чтобы сплетничать, осуждать кого-то, э, рассуждать о том, что от нас не зависит. И он даже изобрел браслет, который одеваешь на руку, и 21 день нужно попробовать этого не делать. А циклоформуется с Да, да, там да. Очень день. мало людей способны на это. И когда вы станете это замечать, вы увидите, что в большей части люди как раз вот обо всем этом говорят. Контролируйте свои мысли угу. и не участвуйте в этих разговорах, потому что они действительно ну, становятся непродуктивными и делают качество вашей Навпаки, жизни. Сейчас можно выкрастать на те, чтобы то, чтобы здобываться да. Мити. да, Наказать, да, а да. я Кава, она сегодня на работу пришла с худла. Там да, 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 да. так и самому там побегать угу. в ранце, правильно? Да. А поэтому здесь советы. А найдите новое общение для себя. Общайтесь с теми людьми, которые меньше ноют, меньше жалуются на жизнь. А общайтесь с позитивными людьми. Если у вас нет такого круга, создайте его, пойдите в какую-то новую группу, познакомьтесь на выставке с людьми. А в контактах можно, в социальных сетях, какую-то группу, что-то для себя новое. То есть откройте новое общение, которое вам придаст это радости. Еще очень маленькие Совет. А, позвольте себе в день делать для себя эстетические свидания. Что это как-то я расшифровываю? Три радости в день. Объявите, что три каких-то действия дела вы делаете для себя с радостью. Купите себе новую конфетку, налейте себе утром кофе, но не просто выпейте, объявите, что это радость, объявите радостью ту прогулку, которую вы совершаете. И вы посмотрите, как вот эти вот моменты действительно нашу жизнь делают ярче, интереснее, мы понимаем, что мы для себя что-то делаем, и это делает нашу жизнь тоже немножко ярче. Ну и нарежьте буквально хвыленка да. про наши змисты, фантазии и творчество. Да, действительно, мысли и фантазии, они, конечно же, связаны ну, с мыслями да, нашей фантазии, поэтому следующий следующий совет это контролируйте свои мысли нашему мозгу все равно о чем думать и если мы поручим ему думать о борщах о коммунальных услугах о плохих дорогах то именно об этом наш мозг будет думать если мы поручим ему думать о каких-то классных результатах о каких-то новых проектах то наш мозг об этом будет и думать Наверное, ну, вы тоже знаете, есть очень такой хороший анекдот. Едет уставший мужчина в маршрутке и стоит и думает, вот женой не повезло, не такая, как я хотел, начальник самодуры и деспот, дети неблагодарные, за его спиной стоит ангел и записывает, жена не такая, начальник плохой, дети негодяя, и говорит, ну что же так, изо дня в день одно и то же, ну что ж, придется выполнять. Поэтому контроль наших мыслей, он как раз и направлен на то, то, -то что... То есть про что мы думаем, мы наблажаем... Оно реализуется, это... да. А, все сердце чует, так? Да, да. Именно мысли определяют, какого масштаба ты человек, солнечного или, наоборот, грустного, упаднического. Что ж, я дуже дякую вам за ваши порады. Можливо, не все рассказали, еще обовязково вас запросим. А якісь, не знаю, побажання нашим телеглядачам, там будемо закінчувати. Mm -hmm. Но пожелание телезрителям, действительно, мир наш он разный. В нем есть и черное, и белое, и зло, и добро, и негатив, и позитив. Поэтому одним из выходов еще из депрессии это сосредоточение взгляда на позитивных местах. То, на что мы заточены, в то в нашу жизнь приходит. Смотрите на радостное солнце, которое сейчас уже нас балует своими лучами. На хороших людей. Помогайте другим людям, и вы не заметите, как в вашу жизнь придет радость, удовольствие, и всем нам будет лучше. Так, и от всех 17 Відсотків стане менше, мені я вірю здається, обов'язково все в наших руках. Що ж, дуже дякую за розмову. Вибачте, якщо не все встигли. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із психологом, коучем та бізнес-тренером Оленою Макаровою. А це відео буде на сайті, тому хто можливо сьогодні щось не запам'ятав, можна ще заходити на сайт полтавської телевізійної студії міста, передивлятися, вписувати собі оці поради.